Блин, скользко. Сегодня у нас обледенение. Скользко. Дорожка ириски скользко. Лёлик, сейчас приведу. Всем доброе утро от Бабо. Что она там делает? Бабо, ты там делаешь? Спишь, что ли? Стоя. Баба, возьмем сразу шубу. О, поела уже. Тазик пустой. Доброе утро. Одеваемся. Одеваем шкурку. И мы сегодня используем лайфхак носки. Баба, я тебе нашла свои старые носки. Дарю в дар. И оденем их на передние ноги, чтобы лошадь меньше скользила. Ставим ножку. Поправляем. Молодец. Ты поднимаешь ножку. Тебе прям хорошо. Раньше ты отказывалась. Ты умница, девочка. Сейчас так подтянем, пододенем, чтобы они держали. О, такие. Смотри, какой у тебя башмак крутой. Там даже олени нарисовал. Как поскачешь. Как молодая олениха. Так, вторую ножку. Там будет сложнее. Одеваем. Берем носок. Одеваем на эту ногу. О, ну все, круто. Мы одели на Бабо тапки. И там скользко. Мы идем. Опять Рыжик к нам пришел. Рыжик, привет. Идем с нами гулять. Открываем. Смотрим. О, тут все нас ждут. Говорит, что вы там делаете? Бабо, пошли, выходи. Ты молодец, Бабо. Давай, давай в своих новых тапках. У тебя башмаки-то какие красивые. Выходи, Бабо. Так скажи, порох. А так у нас в сочках бабка пытается идти гулять. Олени на носках. Сразу видно Юлины носки. Посмотрим, как будет на скользком. Потихоньку. Молодец. Молодец, молодец. Аккуратно. Она, видите, она сама знает, что по дорожке скользко. И топает по снежочек, пытается зацепить. Ты молодец, Ба. Давай. Давай, Бабо. Я что, зря тебе носки пожертвовала? Пойдем сюда. Ну, супер, мы дошли до Левады. Все равно ей лучше двигаться, чем стоять в денеке. Желательно пошагать ей чуть-чуть. Мы уже думали, что ее между конюшней по снегу шагать, но так как лед начался, то все, подровнять ей там еще надо немножко копыться. Ну, отлично. Будешь у них стоять до вечера. Они не спадают. Ничего, будешь в носочках. Давайте я дам сахарок. Не сахарок даже, а сухарик. Давайте дам сухарик. Ну все, Бабо, отдыхай. Скоро еду принесу. У нас вон такой коркой льда все покрыто. Дорожку я еще просыпать постараюсь солью. Время будет и просыплю. А так-то и мне скользко.